Привет, господа! Сегодня у нас видео о сучкорезах. Я думаю, многие садоводы, огородники, ну и дачники задумывались о сучкорезах, о приобретении сучкореза в личное пользование. Сучкорезы бывают разные. Я не буду рассказывать долго об этом. Все мы можем пользоваться поисковиками, америкосовскими, либо нормальным Яндексом. Ну так вот, в принципе, сучкорезы бывают большие и маленькие. Есть у меня вот такой от Фискара сучкорез с храповым механизмом, поэтому усилия прилагать не особо большое нужно при перекусывании толстых сучьев. Перекусывает, в принципе, до 70 мм запросто. Называется Power Gear X. Обзор вы можете, в принципе, посмотреть, кликнув вот сюда. Ну и дальше решить, нужно вам это или нет. Ну, кроме большого сучкореза, в принципе, нужен еще маленький. И хотелось бы, чтобы это было не просто ножницы для отрезания пальцев или подстричь ногти, а нормальный сучкорез, который тоже может брать и как тоненькие веточки типа травинки, так и достаточно толстые. Ну и нужно найти как-то компромисс между выбором, что вам отрезать, тоненькое или более-менее толстое. Но есть сучкорезы, которые справляются не только с тонкими ветками, но и с более-менее толстыми. И это не компания Fiskar. Fiskar, да, делает вот хороший сучкорез для больших веток, но для маленьких, к сожалению, нету. Но есть такая фирма немецкая Grüntec. Сейчас вы видите на своих экранах все это дело поближе. Карманные, можно сказать, ножницы сучкорез. И достаточно легко справляется, как заверяет производитель, с сучками до 24 мм. Согласитесь, это немало. Чем же примечательны эти ножницы сучкореза? У нее есть переключатель, которым можно переключить без храпового механизма, перерубать, перерезать достаточно тонкие, скажем так, ветки. И с храповым механизмом, который позволяет перекусывать 24-миллиметровые ветки. Я думаю, и больше будет. Мы позже протестируем. Еще приятный бонус от фирмы Grüntec. Grüntec это радиоприемник. У меня, кстати, есть две модели. 3420, прям две штуки. На сегодняшний день стоит прилично, в районе 1000 евро. И попроще есть Grüntec. Так, короче, не о Grüntec, а о Grüntec. Ну, в общем, что я могу сказать? Я был лучшего мнения о немцах, ну, не в плане качества. В плане качества, блин, супер. В плане в другом. То, что они, не знаю, или за общение с американцами стали тупоголовыми, и мозги превратились в кисель, и перестали быть педантами, как это было во времена фюрера. То ли еще по каким-то причинам, не знаю. Короче, в интернете я просто нашел, что вот есть такой сучкорез, работает с достаточно толстыми сучками, с храповым механизмом, и искал, где это все дело купить. Нигде не нашел, кроме как на официальном сайте Grüntec. Стоит недешево, 18 евро. Но это вещь.
Это вещь. Переключатель, как я уже сказал, между тонкими и толстыми сучьями с храповым механизмом, без храпового механизма. Плюс у него есть винтик, можно менять лезвие. Нескользящая ручка. Хороший, не знаю, то ли алюминиевый, то ли, может быть, еще какой-то сплав из чего сделано. Но лезвие, само собой, стальное. Сейчас я вам покажу поближе, если вы увидите на солнце. Вот переключатель храпового механизма. Сейчас на S стоит. Здесь есть два символа S и R. S у нас обычные сучки, маленькие. R храповый механизм включается. Ну и кнопка блокировки. Отпускаем ее вниз, сучкорез разжимается. Сжали, переключили вверх, все, сучкорез заблокировался. Переключатель храпового механизма в закрытом положении. Ну, можно без кнопки блокиратора, но лишь бы они были сжаты. И тогда можно переключить храповый механизм. Он с двух сторон. Если ножницы, сучкорез открыт, то храповый механизм, переключатель храпового механизма, не переключается. Вот здесь рычажок есть такой. Так что прикрываем сучкорез и переключаем храповый механизм. Включаем или выключаем. Вот. Выключен храповый механизм. Это включен. С обратной стороны инструкция. Довольно все понятно, интуитивно. В чем же еще прелесть этих ножниц сучкореза? В том, что их можно получить бесплатно. Почти бесплатно. Или, скажем так, в полцены. За одну цену, скажем, 2 сучкореза. Рассказываю лайфхак. Идете на сайт Grüntec. Сейчас вы видите на своих экранах название сайта. Можете поставить на паузу, записать. Кликаете, скажем так, на товар, добавляете в корзину, и дальше по плану. Если не владеете немецким, то сейчас мир высоких технологий, есть переводчики в браузере встроенном. В общем, разберетесь. Выше я уже говорил, почему у немцев мозги превратились в кисель. У них есть компания, я думаю, все знают, DHL. Это немецкая компания. Гарантирует быструю доставку. В принципе, до 8 дней, да? Да, до 8 дней гарантирует в любую точку мира. Если доставка не произошла в течение этих 8 дней, бизнес-дней, то есть рабочих дней, то можно обратиться к ним и поискать свою посылку, свой товар. Так вот, фирма Grüntec отправляет вот этот сучкорез с помощью DHL. При оформлении заказа на сайте Grüntec, как обычно, там имя, фамилия, свой адрес, имейл, а номера телефона нету. Нету поля, куда ввести номер телефона. Как это возможно при курьерской доставке? Как курьер доставит товар, не имея вашего телефона? Понятное дело, что он может подойти к дому, там, если есть звонок,
позвонить, и вы выйдете там и примете заказ, доставку вернее. Но в многих домах нет звонков, это раз. Во-вторых, частенько получателя нет дома. Курьеры обычно там за 10-20 минут бывает там присылают сообщение, либо звонят: я буду у вашего адреса там через столько-то время, там выйдете или так далее, или вы на месте или нет. У курьера такой возможности нет. И когда нет номера телефона, не указано на посылке, то курьер, в принципе, даже не едет туда. Ну, как бы все автоматом, все посылки на базе загружаются в машину, как бы он разъезжает, и когда, ну, там одну, вторую, третью, четвертую, десятую доставил, доходит до вашей посылки, он смотрит, адрес есть, номера телефона нет. Все, он ее просто откидывает в сторону и поехал по следующему адресу. Приезжает на базу вашу посылку на склад по причине неправильная доставка. Неправильная доставка. Некорректный адрес доставки. Ну, в принципе, почти то же самое произошло у меня. Продавец. Ну, я оплатил. Продавец Грюнтека. Запаковал. Видимо, у них там курьер из DHL приехал на фирму, забрал пакетик. Вот. Кинул все в машину, все, поехал на склад. Ну и дальше там другие работники оформляют все это дело. Видят, что есть имя, фамилия, там адрес, страна и так далее. Номера телефона нет. Они берут этот пакет в дальний угол. Херак. И он благополучно там забывается. Не знаю на какое время. Короче, я отслежу. Ну, мне пришел электронная почта от продавца. Товар выслан. Сучкорез. Трек-номер дали. Ну, так как они уже зарегистрировали продукцию. И я так периодически смотрю, ну, через 2-3 дня после покупки, да, там чекнулось у них, самое DHL получил от продавца посылочку для отправления. И на этом все. Проходит 5 дней, ничего не движется. Я продавцу пишу электронное письмо. Извините, там так и так, не двигается отправка. Ну, как обычно, там немец отписался, типа, подождите, все будет окей. Я еще подождал 3 дня. Короче, лазю там по DHL. Ну, это дурдом, короче. Куда написать нет возможности. Электронной почты DHL нету. Номера телефона нету. Как связаться, невозможно. Есть их социальные сети, там, инстаграмы, в фейсбуке и т.п. и т.д. Но что я буду туда писать им, оставлять свои личные данные? Я еще дебил. Короче, информацию нашел, что там вот, если в течение 8 дней, бизнес-дней рабочих, ничего никуда не двинулось, то можно открывать, инициировать дело о розыске посылки. Ну, короче, я сделал скриншот этого дела немцу, продавцу этого дела отправил. Ну, типа, потерялось все дела, инициируете. Ну, они отвечают, типа, не хотите ли вы бесплатную замену, и мы будем инициировать розыск. Ну, там, короче, я немецкого не знаю, перевод такой корявенький был. Ну, в принципе, я согласился, да, высылайте бесплатную замену, типа. Ну, я сначала подумал, сначала они там разыщут, а потом вышлют замену или как там, я не знаю. Нифига, на следующий день херак, новый трек-номер присылают. То есть они выслали вот этот пакетик. И я его получил через 4 дня.
Ну, я вообще и не вскрывал, правда. Через 2 недели началась движуха по первому трек-номеру. И я их тоже получил. В общем, за одну цену 2 сучкореза. Вот такой лайфхак. Учитесь, студенты. А сейчас мы вскроем это дело. Где мой тут был ножик хороший. И проверим, что же нам он отправил в бесплатной замене, этот немец. Так, больше ничего не прислал. А, ну и инвойс еще. Интересно, цену поставил по нулям или нет? Да, количество 1 штука, артикль такой-то. Там, ну и название вот этого дела сучкореза. Цены нету. Бесплатно. Вот так, ребята. Можно получить бесплатно сучкорез от фирмы Grüntec. Теперь их у меня 2. Как там было в одноименном фильме? Учись, студент. А теперь, ребята, наступают практические занятия. Пойдемте что-нибудь отрежем. Или кому-нибудь отрежем что-нибудь. Напишите в комментариях, что будем резать. У кого-нибудь что-нибудь отрежем? Или что-нибудь отрежем? Ну и так, ребята. Вот есть дерево. Дикая вишня. Завалилась у меня тут пару дней назад. Ягоды, правда, полуспелые. Ну, так бы на варенье пошло. Итак, что мы делаем? Ставим переключатель сначала на маленькие, на букву S тут символ. Разблокируем кнопочкой и пойдем резать. Так, ну тут примерно в районе сантиметра. Легко. Вот, чистый срез. Так, возьмем потолще. Где-то 1,5, почти 2. Тяжеловато. Так. Ну, так, более-менее. Ну, тут где-то миллиметров 12 каких. Неплохо. Не знаю, женщинам, может быть, будет сложновато. Как бы мужчинам проблем нету перерезать. 12 миллиметров. Так, возьмем потолще что-то. Переключатель переводим на букву R. Ну, не забываем, что надо сжать. Переключатель R, то есть вверх. Все. Включается храповой механизм. Так, попробуем тоненькие. Принцип такой у храпового механизма. То есть вы не просто нажали и все, и перерубили. Нужно несколько раз. И тогда он как бы вот здесь покажет камера. Так, как бы тут показать. Ступеньки есть. То есть вот этот рычажок переходит по ступенькам. То есть один раз нажали, у него 1 ступенька. Дальше нажали, 2 ступенька, 3 и перекусывает. То есть постепенно лезвие ножа вот так идет. Дальше, дальше, дальше. И перекусывает. В процессе того, как вы нажимаете рукоятку. Вот покажу поближе. Сучок
Нажимаем. Видите, сжалось до какого состояния? Но уже сжато. То есть храповый механизм на первой ступеньке. Отпускаем ручки. Он перешел на вторую ступеньку. Нажимаем дальше. И все, он перекусил. Так, что нам тут потолще взять? Ну вот, который я не смог отрезать. Тут где-то, почти 2, наверное, миллиметров 17 каких. Раз, 2, 3. Перерезала. 3 раза пришлось нажать. И очень легко. Не только мужчинам, но и женщинам будет легко перерезать. Вот показываю вблизи. Раз. Видите, до какого состояния сжались губки лезвия. 2. Так. 3. Срез очень чистенький. То есть, кто занимается там, я не знаю, подрезанием и потом, как говорится, я не садовод толком, вставляет еще сюда другую веточку, но другого дерева, и прививает кусты свои плодовые деревья. Вот кто занимается, очень чистый срез. Еще раз. Раз, 2, 3. Любой женщине будет легко перерубить. Так, возьмем потолще. Тут уже у нас 2-4 миллиметра где-нибудь потолще взять. Так, вот. Оп. Наверное, двоечка будет. То есть 20 миллиметров. Попробуем перекусить. Раз. 2. 3. Перекусила. Лезвие стальное, как я уже сказал. Вот, оно меняется. Вот тут можно вставить шестигранник и поменять лезвие. И второе неподвижное. Там выемка. Лезвие заходит туда. Так, возьмем еще какую-нибудь веточку потолще тоже. И перерубим. Вот. Раз. 2. Не хочет. Не хочет. Я не разжал полностью. Как бы не сломать, а то придется опять заказывать бесплатный сучкорез. Нет, ребята, не хочет. Так, перерубила. Тут да, тут 2,5 сантиметра. Так, перекручиваем этот, чтобы не мешало. Перерубим, вернее, для показа. Так, давайте вблизи 2,5 миллиметра. 2,5 сантиметра. 25 миллиметров. В прямом эфире. Так, сжимаем. Раз. 2. 3. Я понял нюансы. Надо сжимать
Давайте покажу еще раз. Ножницы, видите, открыты. Сучкорез. Сжимаем. Отжимаем полностью. Вот я даже руку отпустил. Сжимаем дальше. Отжимаем полностью. Перекусываем. Если вы будете делать вот так, чуть-чуть отжали, дальше может не переключиться на следующую ступеньку. Ему нужно, ну, сейчас может услышите щелчок, чтобы был щелчок. О, слышали? Это он перешел на другую ступеньку. Вот, перешел на другую ступеньку. Тогда можете нажимать дальше. То есть сжимаем. Так, начало. Оп, перешел на другую ступеньку. И тогда можно сжимать дальше. Вот, перешел на ступеньку. Тогда сжимаем дальше. Все. Ну вот как бы так. Да, настругал я тут. Надо будет собрать. Иначе пойду тут с газонокосилкой потом. И, скажем так, газонокосилка будет в хлам. Будет погнут коленвал или еще что-нибудь. Что у меня там соседи лают? Ну что, ребята, вот такой лайфхак по бесплатности получения сучкореза от фирмы Grüntec. Мотайте себе на ус. Кому понравилось, ставьте лайки. Особенно те, кто тоже залез на сайт Grüntec и заказал себе сучкорезы и получил второй комплект бесплатно. Всем пока.